Добро пожаловать в мир волшебства и народной мудрости. Я рада, что вы снова со мной в этом уютном царстве сна. Прежде чем мы отправимся в глубину веков, где старинные истории оживают, пожалуйста, поддержите канал, поставьте лайк, подпишитесь и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые сказки. А когда проснетесь, поделитесь своими мыслями в комментариях, и пусть эта сказка унесет вас в мир сладких снов. Индийская сказка «Волшебный павлин». В некотором царстве, в некотором государстве жил-был царь. Созвал он однажды всех своих придворных и приближенных и дал им такую задачу. А достанет ли у кого из вас отваги добыть мне павлина, что смеется шелковой пряжей, а плачет жемчужными зернами? Мертвая тишина наступила в дворцовом зале. Вперед никто не выступил, голоса никто не подал. Тогда разгневался царь, ногами затопал и говорит своим сыновьям-царевичам: «Неужели в ваших жилах пересохла родовая кровь воинов, что оторопели вы, что потупились?» Стало стыдно царевичам. Собрались они с духом, подошли к царю и сказали: «Дорогой отец, мы все вместе непременно разыщем такого павлина». Обрадовался царь, крепко обнял своих 7 сыновей, велел принести для них мечи, щиты и другое оружие, благословил их и простился с ними. И отправились 7 царевичей на поиски павлина. Далеко уже зашли они, хоть и сами не знали, куда же им путь держать. Никто нигде о таком павлине не слыхивал. Наконец пришли они в темный лес. Среди леса увидели они диковинную хижину. Висела она между небом и землей. Старший царевич отважно шагнул к ней, и она стала опускаться ему прямо на голову. Царевич испугался и отбежал, а хижина тихонько опустилась на землю. Дверь была открыта, но ни у кого из царевичей не хватало смелости войти в хижину. Самый младший царевич был простоват. Вот братья и уговорили его войти внутрь. Вошел он и видит, сидит там отшельник. Весь ушел в глубокое размышление. Борода отросла до ступней, волосы с головы волнами разбежались по полу. Царевич стоял и молчал, но старец так и не выходил из своего раздумья. Тогда царевич омыл тело отшельника, расчесал ему волосы гребешком. В одном углу хижины он увидел горшочек с маслом, а в другом — коренья и плоды. Он взял немного масла и стал натирать им лоб старца. Отшельник пришел в себя и сказал: «Сынок, я очень доволен тем, как ты позаботился обо мне. Проси за это, чего пожелаешь». Царевич попросил старца трижды пообещать, что тот исполнит его просьбу. И тогда уже сказал: «Я царский сын. Мне и моим братьям отец поручил очень трудное дело. Научи нас, пожалуйста, как его выполнить».
А что это за дело такое? Почтеннейший, отец велел нам раздобыть павлина, что смеется шелковой пряжей, а плачет жемчужными зернами. Сынок, это дело не просто трудное, оно невыполнимое. Ну ничего, я научу тебя, как найти павлина. Отшельник вынул из складок Дхотти коробочку с сурьмой, протянул ее царевичу и сказал: «Вот, бери. Подведешь себе этой сурьмой глаза, станешь невидимкой. Отправляйся с Богом, Он тебе во всем поможет». Только царевич вышел из хижины, братья набросились на него с расспросами, что он так долго там делал. Царевич показал им коробочку и сказал: «Братцы, в хижине живет отшельник. Он дал мне эту коробочку с сурьмой. Кто подведет себе ею глаза, станет невидимкой». «Так это же волшебная коробочка. Ну-ка, отдай ее мне. Ты маленький, ты еще потеряешь», — сказал старший брат. Младший брат об обмане и хитрости понятия не имел. Он отдал коробочку старшему брату. Все за день устали, и как легли, так и заснули. Старший брат не спал. Он тихонько разбудил всех своих братьев, кроме младшего, и они ушли из леса. Когда утром царевич раскрыл глаза и обнаружил, что братья ушли, он пригорюнился. Но что поделаешь? Собрался он с силами и тронулся в путь-дорогу. Через несколько дней он пришел в какой-то город. Там у царя была дочка немая. По улицам ходили глашатаи с барабанами и громко кричали, что царевну выдаст царь замуж за того, кто заставит ее заговорить. А того, кто попытается и не сумеет, посадят в тюрьму. Услышал царевич глашатаев и подумал: ни в каком деле спешить не следует. Вот и решил он остановиться на постоялом дворе. Как только хозяйка постоялого двора его увидела, сразу сказала: «Сынок, приходили сюда 6 царевичей, как 2 капли воды на тебя похожи. Пробовали они на царевне жениться, да не сумели заставить ее заговорить. Теперь они в тюрьме томятся». «Это мои братья», — сказал царевич. «Их-то я и разыскиваю». «Не у тебя ли они свои вещи оставили?» «Вещи их здесь, в полной сохранности», — ответила хозяйка. Обрадовался царевич и дал ей 5 золотых, а она отдала ему вещи, среди которых и коробочку с сурьмой. Тогда царевич спрашивает: «Ты давно живешь в этом городе и непременно знаешь, как заставить царевну заговорить?» Хозяйке хотелось, чтобы царевич еще раз щедро расплатился с ней, и она повела его в комнату, заперла дверь и сказала: «Сынок, наша немая царевна в шахматы играть мастерица, никто не может ее обыграть. Чуть только увидит она, что дело к проигрышу идет, сразу делает знак своей кошке. А кошка ученая. Подойдет, опрокинет светильник, да в потемках фигуры и пешки перемешает. Вот и получается,
Царевна выигрывает, а смельчака, что играть с нею сел, сажают за решетку. Выведал тайну царевич, поймал мышь и стал ее приручать. Когда пришло время, он спрятал мышь в рукав, явился к воротам дворца и ударил в гонг. Царская стража сразу догадалась, опять какая-то птичка попалась. Царевича впустили и привели к царевне. По ее велению расставили шахматы. Вот остались они одни. Царевич играл так умело, что царевну оторопь взяла. Видно, проигрывает она. Тут она сделала знак своей кошке. Кошка погасила светильник и уже подбиралась к шахматным фигурам, как царевич выпустил свою мышь. Кошка за мышью, да шахмат ли ей было? Царевна получила от царевича мат. «Как это так?» — в гневе спросила она. Царевич даже подпрыгнул от радости. «Бейте в литавры!» — закричал он. Немая царевна заговорила. На весь город загремели литавры. Народ узнал, что царевна заговорила. Стар и мал хвалили и прославляли царевича. Вскоре их обручили, и тогда царевна сказала: «Теперь я никогда не разлучусь с тобой». «Я тебя непременно заберу с собой», — сказал царевич, — «но не сегодня. Сперва немедля освободи из тюрьмы моих братьев». По велению царицы 6 братьев выпустили на волю. Позавидовали они счастью младшего брата. «Братец», — говорят они ему, — «нечего нам проводить здесь время в удовольствиях. Надо скорей идти за павлином». И все вместе пошли они из того города. Шли, шли и забрались в дремучий лес. Они почти умирали от жажды. Вдруг видят колодец. Младший брат стал доставать воду. Только нагнулся над краем колодца. Братья набросились на него, отрубили руки и столкнули вниз, а сами ушли. В колодце воды было мало, и царевич не утонул. Той порой мимо проходили купцы. Заслышал царевич шаги и стал громко петь. Купцы смотрят кругом, но нигде никого нет. Один купец заглянул в колодец и отшатнулся. «Братцы!» — закричал он. «Да там злой дух!» Когда другой купец заглянул вниз, царевич сказал: «Чего вы пугаетесь понапрасну? Никакой я не злой дух, не привидение. Я человек, как и вы». Он показал им свои обрубленные руки и сказал: «Руки мне отрубили мои братья. Сами видите, от меня вам никакого вреда не будет». Стало купцам жалко царевича, и они вытащили его из колодца. Царевич начал пасти их волов и зажил без забот. Время шло своим чередом. Наступили холода. На корм скоту купцы запасли большую кучу соломы. Бедный царевич на ночь зарывался в нее, и спать ему было тепло. Раз среди ночи ему послышалось какое-то пение. Он открыл глаза, смотрит, под соломой яма, и ступеньки под землю ведут. Проворно подвел он себе глаза сурьмой из коробочки, спустился вниз и видит большую площадку для танцев.
Метельщики подметают ее, водоносы водой поливают. На помосте посредине площадки золотой трон, весь в драгоценных камнях. Кругом разосланы бархатные ковры, от редкостных духов кружится голова. На троне во всем своем великолепии восседал Индра, а перед ним танцевали и пели апсары. Сидя тихонько в уголку, царевич любовался этим зрелищем. Вдруг ему пришло в голову стереть сурьму и посмотреть, что будет, когда заметят его присутствие. Только он стер сурьму, Индра поднялся с трона и закричал в гневе: «А ты кто такой? Разве не знаешь, что людям не дозволено являться туда, где собираются боги?» «Знаю, великий Индра», — смиренно отвечал царевич. «Все я знаю. Ты любишь музыку. Здесь у тебя самая лучшая музыка и самые лучшие танцы. Но без барабана это словно еда без соли». Индре пришлись по душе слова царевича, и он спросил: «А сможешь ты нам сюда привести хорошего барабанщика?» «Откуда я его приведу?» — сказал царевич. «Были бы у меня руки, я бы сам послужил тебе». Обрадовался Индра и приказал младшим богам приладить царевичу руки. В мгновение ока у царевича появились обе руки. А что потом было? Царевич так хорошо отбивал такт на барабане, что все ахали от удовольствия. Кончились танцы и музыка, и царевич уже собрался уходить. Да Индра остановил его и сказал: «Ты куда? Сперва верни руки». Вернул царевич руки и ушел. С тех пор он стал, что ни ночь, ходить в собрание богов и играть на барабане. Индра был им очень доволен. Однажды царевич попросил его: «Владыка, мне трудно без рук. Ночью-то проходит в танцах и музыке, а каково днем? Даже на пропитание себе заработать я не могу. Смилуйся, оставь мне эти руки». В ту ночь Индра не отобрал у царевича его рук. А на другой день царевич покинул то место. Шел он, шел и пришел в какой-то город. Взглянул на крышу дворца и видит, стоит на ней царская дочь и причесывается. Заметила она царевича. Оба приглянулись друг к другу. Услышал от людей царевич, что кто на этой царевне не женится, умирает в первую ночь. Решил он все же жениться на ней и послать весть о том во дворец. Позвала к себе царевна царевича и говорит: «Я не прочь пойти за тебя. Только знай, всякий, кто на мне женится, до утра дожить не может». Приходили сюда 6 царевичей, таких же, как ты, и все погибли один за другим. Я сама страдаю, да сделать ничего не могу. Ради жизни своей откажись от женитьбы на мне». Не послушался царевич, и свадьбу отпраздновали. Ночью царевна крепко заснула, а царевич не спал. Подвел он себе глаза сурьмой и стал дожидаться беды. В полночь видит, у царевны изо рта выползает, извиливается черная змейка. И ползет она, так уж было у нее заведено, прямо к царевичу на постель.
Да тот на стороже был, выхватил меч и разрубил ее на 3 части. Куски подобрал и бросил в угол. Потом улегся и крепко заснул. На рассвете проснулась царевна. Она царевича и взглянуть боится. Тяжко увидеть мертвого мужа. А как услышала, что он похрапывает, подскочила и радостно воскликнула: «Да он спит!» и прижалась к царевичу. Царевич открыл глаза и говорит: «Царица, мне сегодня приснился радостный сон». Царевна и думать не могла, какую она в себе носила беду. Говорит царевичу: «Сегодня у меня так легко на душе. Скажи мне по правде, каким чудом ты сохранил себе жизнь и спас меня от позора?» Царевич показал ей 3 куска змеи в углу и обо всем рассказал. Несказанно обрадовалась царевна, что избавилась от такого страшного зла. Она повела царевича в чулан и показала кости царевичей, что из-за нее стали жертвами черной змейки. Когда пришло время царевичу уходить, царевна собралась идти вместе с ним. Но царевич сказал: «Я разыскиваю павлина, что смеется шелковой пряжей, а плачет жемчужными зернами. Где он находится, я так и не знаю. Зачем тебе блуждать со мной? Оставайся пока дома. Выполню я свою задачу, сразу же вернусь». Недалеко отсюда святой отшельник совершает подвиги покаяния. Он-то и знает, где волшебный павлин. Он непременно тебе поможет. Только все говорят, что угодить ему трудно, сказала царевна. Пообещал царевич скоро вернуться и отправился в путь-дорогу. Вскоре он увидел святого отшельника. Тот неподвижно сидел, погруженный в глубокое размышление. Он весь зарос грязью, по телу муравьи ползают. Вот и стал царевич с того дня заботиться об отшельнике. В неустанном служении ему провел он 6 месяцев. Однажды видит царевич, святой открыл глаза. Он очень обрадовался и упал к его ногам. «Сынок, — говорит святой, — забота о ближнем никогда не проходит без пользы. Я доволен тобой. Я знаю, ты ищешь павлина. Он живет в столице дайтьев, злых духов. Кто туда отправится, назад живым не вернется. Но я научу, как тебе быть. Вот тебе клубок, брось его перед собой, и он тебя без помех и препятствий доведет до столицы дайтьев. У их царя во дворце живет царевна. С ее-то помощью твое дело и устроится. Ступай без страха, с тобой мое благословение». Долго шел царевич вслед за клубком и, наконец, пришел в столицу дайтьев. Подвел он глаза сурьмою, зашел в царский сад, забрался на дерево и начал срывать и есть яблоки. В том саду была беседка, а в ней на роскошном ложе лежала царевна. «Красавица, я пришел тебя освободить», — сказал царевич громким голосом. Царевна удивилась, посмотрела по сторонам, никого не видать. Испугалась она и спрашивает: «Откуда быть человечьему голосу в городе, где людей не бывает?» Царевич живо стер сурьму и подошел к царевне.
Царевна с первого взгляда полюбила царевича, да тут же вспомнила про царя Дайтьев. Говорит она царевичу: «Зачем ты пришел сюда? Сейчас же немедля уходи. Вот-вот придет царь Дайтьев, он тебя не пощадит. Молю тебя, беги отсюда». Царевич подвел глаза сурьмой и снова стал невидимкой. Тут вскоре явился царь Дайтьев. Царевна напоила его до пьяна, стала ласково перебирать его волосы, да и говорит: «Батюшка, ты уже стар? Если с тобой что приключится, как я останусь тут жить в одиночестве? Я совсем извелась от этой думы». Дайтья рассмеялся и отвечает: «Глупая, кто же может лишить меня жизни? Я тебе вот что скажу, а ты слушай как следует. На фонтане в саду за дворцом сидит белый павлин. Знаешь ты, какой это павлин? Он смеется шелковой пряжей, а плачет жемчужными зернами. Если снять его с места, увидишь трубу. В этой трубе сидит лягушка. Вот в этой самой лягушке и заключена моя смерть. Скажи теперь сама, не напрасны ли твои тревоги? Никому не найти этой лягушки, никому не лишить меня жизни». За разговором царь Дайтьев уснул. На другой день на рассвете он отправился на поиски добычи. Так царевич невидимкой подслушал все, о чем говорил царь Дайтьев с царевной. Только Дайтья ушел, царевич пробрался в задний сад. Сначала он приласкал белого павлина, потом снял его с места. Под ним и вправду была труба. Из нее сразу же выпрыгнула лягушка, и тотчас поднялась страшная буря. Прямо на царевича, задыхаясь, несся Дайтья. Увидел его царевич и оторвал у лягушки ногу. Захромал Дайтья, а все бежит, чтобы схватить царевича. Оторвал царевич вторую ногу лягушки. Так Дайтья и ползком к нему подбирается. Царевич немедля свернул лягушке шею. Тут царь Дайтьев захрипел, растянулся на земле и дух испустил. Царевич обрадовался, забрал павлина и пришел с ним к царевне. «Теперь заставь его смеяться и плакать», — сказал он. «Братец павлин, братец павлин». «А Ракшас-то умер?» — сказала царевна. Павлин засмеялся, и сразу перед ним оказалась целая куча шелковой пряжи. Потом царевна сказала: «Братец павлин, павлинушка, братец, я покидаю тебя, ухожу вместе с царевичем». Павлин заплакал, и вместо слез из глаз у него посыпались жемчужные зерна. Радости царевича не было предела. Забрал он царевну и павлина и отправился в свое царство. Дорогой царевна говорит ему: «Знай, жемчуг этот непростой. Если насыпать его на кости покойника, тот оживет». Теперь царевич увидел, что он может сделать все, что не задумает. А сейчас он о том только и думал, как бы поскорей добраться до царевны, в чьем чреве пряталась черная змейка, и вернуть братьев к жизни. Он не шел, а прямо летел, и вскоре оказался на месте. Вошел он в чулан и высыпал жемчуг на кости. И поднялись царевичи целыми
и невредимыми. Забрал царевич и эту царевну, и братьев. Шли они, шли, и пришли в царство немой царевны. Немая царевна велела своим мастерам изготовить ковер-самолет. Всех усадил царевич на ковер-самолет, а сам сесть не успел. Братья опять его обманули, улетели без него. Прилетели домой и сказали отцу, что это они добыли павлина. Обе царевны очень тосковали в разлуке с младшим царевичем. Видит царь, что павлин не смеется и не плачет, и сильно разгневался. Заподозрил он, что сыновья его обманули, и приказал посадить всех их на кол. К казни уже было все готово, как из дальних странствий явился младший царевич. Увидел его павлин и радостно засмеялся. И сразу вокруг выросла такая куча шелковой пряжи, что не поднять. А разгневанный царь разошелся велить страже: и младшего тоже сажайте на кол. Услышал павлин царский приказ, расплакался, и дождем полились жемчужные зерна. Тут царь увидел, что павлин-то тот самый, какой ему надобен был, и обрадовался, да только он так и не знал, кто же добыл павлина. Казнь он отменил и позвал к себе всех царевичей. Они рассказали всю правду и просили прощения, только царь их не простил. Все свое царство он отдал младшему сыну, а старших выслал прочь из страны. А младший царевич стал жить-поживать в счастье и радости со своими царицами.